Сі літачів телеканалу Віта, а ви дивитесь програму на часі. За кілька днів в Вінницькому інформаційно-телевізійному агентству Віта виповнюється 20 років. Віта стала третім каналом у Вінниці після сил Банго та Іштару. Втім, можливо, мало кому відомо, що саме Віта стала першим в багатьох починаннях цієї прямоефірні програми і багатокамерні зйомки. Чим сьогодні живе канал, як він розвивається та як готується до свого ювілею? Про це ми запитаємо у директора каналу Анатолія Заяна. Вітаю вас, Анатолій нашій студії. Здравствуйте. Анатолій Анатолійовичу. Ви стали п'ятим директором телеканалу. От коли вас призначил на эту посаду? не было побоевых, чи сумнівів? Ну, существует э, такое административное правило. Оно было э, придумано не мной. Скорее всего, его придумал Эльдар Рязанов, если мне не изменяет память. А, по-моему, даже э, Олег э, Меньшов, да, он однажды в одном из своих фильмов придумал такую фразу. Главное, научить или договориться с тремя, а потом уже все остальные подтянутся. Так что э, каких-то страхов. Был какой-то небольшое, наверное, я бы его назвал переживание какие-то, потому что город новый, люди новые, тем более что коллектив достаточно большой, порядка 40 человек, и я думаю, что как-то безболезненно я пережил эти, эти дни, когда был представлен два года тому назад коллективу телеканала ВИТА. А Якина ты сейчас был в контент-каналу, что вас не влаштовывало? Ну, сказать, что меня лично что-то не устраивало, я бы так не говорил. Но просто, знаете, телевидение очень стремительно развивающаяся индустрия, и поэтому необходимо жить в ногу со временем. Поэтому прежде всего мы сделали некую диагностику программ, которые были в эфире. Ну и посчитали, безусловно, ту ресурсную часть, которая была затрачена на производство тех или иных программ. Скажу сразу, что было достаточно сложно определиться, что нужно, что не нужно. Но первым, что мы попытались сделать вместе с коллективом, и люди пошли навстречу, с пониманием отнеслись к тому, что существует такое понятие, как основополагающий контент или основополагающие программы на телеканале, это должны быть новости. Поэтому первым, что мы начали делать, это мы увеличили количество выпусков новостей. Сначала их было три, теперь их уже шесть. Первое, что и второе, что мы сделали, переговорив с коллективов и договорившись о том, что лица на телеканале должны меняться, поскольку с честью и уважением отношусь ко всем сотрудникам телеканала и тем, кто работал тогда, и тем, кто работает сейчас. Но два человека в в телеэфире это достаточно мало, тем более, что молодое юное поколение, которое работало за кадром, было готово уже, я бы так сказал, вступить в бой. Поэтому мы первым пунктом перепробовали практически всех репортеров, которые работали вне эфира на эфирах. Ну и на сегодняшний день мы видим практически все эти ребята, работают в прямом эфире и ведут новости, и точно так же делают. Новості вже випускають свої собственные програми. Это немного забегая вперед. Скажу, що а, після 26 числа їх буде гораздо больше, і люди зможуть увидети більше интересных програм, які делают, опять же такие наші журналісти. Ви сказали про прямий ефір свого часу, як я вже говорила, Віта була першою започаткування е, започаткуванні прямоефірних програм. Ви вирішили продовжити цю традицію, так? Ну на тот момент, когда я уже приступил к должности директора по каким-то причинам непонятным, мне прямые эфиры были выключены. Не знаю, может, это связано Не, было с психологически. Студии, с кем вы ходили в Согласен. Мы говорим о новости, так? Да, абсолютно про новости. И первым, что мы попробовали сделать, это мы ушли опять же на прямые эфиры. Это гораздо менее затратно по ресурсу. Ну и еще есть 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 такое психологическое понятие о том, что человек, глядя в экран телевизора, он должен доверять тому, что происходит на телеэкране. А когда э, ну, те же новости идут в записи, ну, несколько э, расхолаживается наш телезритель и не чувствует того адреналина и тех переживаний, которые исходят от человека, который подает эти новости. И мы вернулись э, к прямым эфирам. И очень даже хорошо. А можно варто нагадать час выхода э, программ? В прямом эфире и какие самые программы Ну, на сегодняшний день мы о, заряжаем виничан с 7 часов утра и до 10. Это утренний блок так называемый наш Светана, где о, выходят три выпуска в прямом эфире три выпуска новостей. Мы рассказываем, что происходит за ночь и с утра, и в 9.40 мы рассказываем о планах нашей телекомпании, что мы будем готовить к вечеру на основной выпуск. Опять же хочу сказать, что начиная с 26 числа, и это вы увидите в программе, выпуск новостей основной теперь будет выходить не в 18.40, а в 19 часов. Опять же, это мы делаем для того, чтобы наш телезритель успел с работы вернуться домой, включить телеканал и посмотреть все, что происходило в течение дня в городе. А на чем вы робите акцент в виробництве новой? ваши приоритеты? Приоритет в производстве новостей должен быть, это не только мое личное мнение, это есть, существует такое понятие, как стандарт, это выполнение всех стандартов журналистики. Их немного, их всего шесть, поэтому тогда и журналистам легче, и люди понимают, что они видят на экранах своих телевизоров. Тогда они могут спокойно выбирать тот или иной канал. Если соблюдены все шесть стандартов журналистики. Но ну, здесь в этой ситуации очень сложно обмануть людей. Тогда человек разбирается сам, это действительно так или это действительно не так. Когда мы с вами общались перед эфиром, вы сказали про то, что все же таки канал Вита стал больше оперативным. Или не так? Ну, оперативность мы получили благодаря тому, что мы перебрались на девятый этаж. Это огромная благодарность руководству города. Это знаковая подъема для Виты. Она на нее ждала 10 лет. Расскажите, как это произошло? Вы форсували эти пути, так? Ну, сказать, что выбора не было невозможно, но стратегически мы понимали, что находясь, допустим, в центре города, где в основном происходят основные позиции жизни, и опять же мы находимся на девятом этаже, что ознаменовалось тем, что ну, Винница считается городом открытых дверей и городом прозрачных офисов, прозрачных отношений, то мы фактически на девятом этаже создали точно такую же модель, как происходит и видят венечане на первом этаже. Фактически мы очень прозрачные. И с девятого этажа нам ну, видно гораздо дальше, и мы можем оперативно реагировать даже на те вещи и на те события, которые происходят, о которых мы можем и не знать. Я привожу простые примеры. Это было на практике это пожары, которые мы успевали отснять даже до приезда мчсников. И это и это и есть современный современный оперативный мобильный телеканал. Взагалі, то переїзд на 9-й поверх, переїзд студії на 9-й поверх будівлі міської конкову, це був тривалий процес. Як вам вдалося переконати керівництво міста, щоб зрештою ця подія сталася? О, ви знаєте, ми не переубіждали, ми просто дійствовали командно. От і все, я о, о, лично і всі, хто з нами здесь працював на 9-му етажі, слова огромной благодарности Кистиону Владимиру Евсеевичу, потому что, ну, я не скажу, что жил вместе с нами, но вместе с нами он здесь э, проводил все мероприятия для того, чтобы мы гораздо быстрее, оперативнее и, самое главное, качественно заехали и получили этот, э, ну, этот большой, большое, огромное помещение, в котором сейчас гораздо светлее, гораздо теплее, ну, и атмосфера совершенно иная. Я сгадываю обличие моих коллег-журналистов, когда мы перебрались сюда, от, от первых как это все за С каким захоплением мы смотрели в окно? Если вы это помните было... слова, это произошло как раз, по-моему, в рождественские э, праздники. И Рождество мы уже встречали здесь, на э, девятом этаже, в чистом, светлом, просторном помещении. И нам зазрели все коллеги-телевизионники. Ну, да, это возможно, они имеют право на это. Ну, зависть, плохое чувство. С технической стороны, как была оснащена ВИТА, когда бы пришли сюда? Чего не хватало? Как, как региональный канал, канал ВИТА была обладана? Ну, если телеканал был в эфире, значит, оборудование соответствовало тому, чтобы выходить в эфир. Но опять же, я повторюсь, наверное, том, что а, телевизионный продукт, он очень быстро прогрессирует. И оборудование, которое было там, к примеру, 5-6 лет тому назад, еще на нем можно было творить чудеса, то спустя годы оно уже устаревает. И те задачи, которые ставятся на сегодняшний день телевизионщиками, в частности телеканалом ВИТА, ну, нужно было модернизировать. Поэтому за, эти, за это время мы достаточно плотно обновили монтажные места для сотрудников. Ну и уже можно смело говорить о том, что мы приобрели Новый свет мы отстроили новую студию. У нас есть новая аппаратная, и буквально с 26 числа мы будем уже выходить в новой студии с новым светом, с новыми декорациями, с новыми обложками на телевидении, с новыми анонсами. И Люди в любом случае заметят, что канал стал другим. Анатолий Анатольевич, як уважаєте, Вита відповідає визначенню муниципальный канал сегодня? ВИТА исключительно городской телеканал исключительно городской телеканал и это правильное направление, потому что устроиться от больших телеканалов-конкурентов можно лишь продуктом, который происходит в своем родном городе. Поэтому сто процентов ВИТа на сегодняшний день действительно живой, действительно живой телеканал и действительно в городе, который можно смело называть живым городом. Я знаю, что в Литку телекритика вызначила ВИТу как канал честных новин. Вот расскажите, пожалуйста, две. Ну, нам тоже было очень приятно, когда э, позвонили, пригласили на э, мини-тренинг, здесь проводила э, общественная организация при поддержке американского форума U.S.I.D. проводили здесь э, тренинг по стандартам журналистики. Ну, мы просто освещали это событие, но ну, попросили прийти и руководство. И когда по завершению тренинга нам вручили э, две две грамоты. Первая – это за отсутствие джинсы в эфире телеканала. Именно мы говорим о новостях сейчас, о заказных материалах. И вторую грамоту нам вручили за то, что на протяжении апреля и мая месяца мы единственный региональный телеканал Украины, который соблюдал все шесть стандартов журналистики. Это было очень приятно, признаюсь откровенно. Как тревают приготовления и что с этой нагоды приготування до ювілею. І що з цієї нагоди глядачі зможуть побачити на нашому телеканалі? Прежде всего, хотел бы обратить внимание, смотрите, в печатных изданиях программы, обратите внимание на двухсерийный фильм о том, какой була Вита и какой она є сейчас. В понеділок, 25-го числа вийдеться програма. 25 числа обратите внимание на фільм о розвитку телеканалу Вита. Их будет две серии, они по 30 минут. Я думаю, что будет очень интересно жителям города узнать, как действительно развивался в живом городе живой телеканал Вита. Будет очень много познавательных программ. Раскрывать все карты как бы не хотелось, потому что когда человек знает, он наверняка может и не посмотреть. Поэтому буквально со вторника месяца, со вторника этой недели. Следите за анонсами, следите за программами и получайте удовольствие на живом телеканале в живом городе. Что вы побажали Вите сегодняшней, ну и всем глядачам? Вите сегодняшний прежде всего предложил бы оставаться такими же живыми. Это очень важно, когда люди живые, сотрудники живые. Я имею в виду живость. Э -э именно присутствие сегодняшнего в, жизни города и в жизни как таковой. Ну а телезрителям оставайтесь любимым каналом, оставайтесь живым телеканалом и просто поддерживайте. Вы всегда рады, когда вы свои телевизоры включаете и видите живой телеканал живого города. Дякую, пане Анатолий, за Дякую вам, шановні телеглядачі. Отож, дивіться телеканал «Віта», не перемикайтесь. До зустрічі.